Здравствуйте, я Светлана Николаевна, и вы на моем канале Бабушкин YouTube. Сегодня я хочу поделиться очень хорошим, очень простым и очень вкусным средством от кашля. Итак, нам надо 2 инжирины. Я их обдала кипятком, одну уже порезала. Режу вторую. Стакан горячего закипевшего молока я выливаю в кастрюльку. Туда отправляю инжир. И это все мы ставим на водяной бане на 10-15 минут. Итак, прошло более 10 минут. На водяной бане у нас закипело молочко. Вообще даже не закипело, натомилось молочко вместе с инжиром. Переливаем это все в стаканчик. Инжир можно весь скушать, это очень полезно и вкусно. Значит, взрослые пьют в горячем виде, детки, которые не любят, допустим, инжирчик, вот пеночка, что же есть, не каждый ребенок и даже не каждый взрослый может, значит, надо отцедить. Выпить это надо желательно и взрослым, и деткам. Но деткам, конечно, не горячая, тепленькая, перед тем, как лечь спать, днем, вечером. То есть в этот момент вот пойдет полное оздоровление организма. Особенно это хорошо при, как его называют, знаете, кашляющий, сухой кашель, когда не знаешь, как его остановить и ничего не помогает. Вы только попробуйте. Я лечусь сама, лечила своих дочерей и лечила внуков. И теперь... Ой, другой раз забуду. Вот подкашлял ребенок, вспомнила, быстренько приготовила, выпили, 2 раза. И все проходит. Попробуйте. Здоровья вам, всего хорошего. Если напишите, я отвечу на любые ваши вопросы. Всего и еще раз вам всего хорошего. Итак, прошло более 10 минут. На водяной бане у нас закипело молочко. Вообще даже не закипело, натомилось молочко вместе с инжиром. Переливаем это все в стаканчик. Инжир можно весь скушать, это очень полезно и вкусно. Значит, взрослые пьют в горячем виде, детки, которые не любят, допустим, инжирчик, вот пеночка, что же есть, не каждый ребенок и даже не каждый взрослый может, значит, надо отцедить. Выпить это надо желательно и взрослым, и деткам, но деткам, конечно, не горячая, тепленькая, перед тем, как лечь спать, днем, вечером. То есть в этот момент вот пойдет полное оздоровление организма. Особенно это хорошо при, как его называют, знаете, кашляющий, сухой кашель, когда не знаешь, как его остановить и ничего не помогает. Вы только попробуйте. Я лечусь сама, лечила своих дочерей и лечила внуков. И теперь, другой раз забуду. Вот подкашлял ребенок, вспомнила, быстренько приготовила, выпили, 2 раза. И все проходит. Попробуйте. Здоровья вам, всего хорошего. Если напишите, я отвечу на любые ваши вопросы. Всего и еще раз вам всего хорошего.